Вот такая картина остается после нас. Как обычно, все чисто порядок. Подальше от стола отодвинул стул, чтобы мыши не залезли. В принципе, не беспокоят их. Вот третьи сутки тут и ни одного не видели. Печку я тут открытым так оставлю. Смотрите, дрова, все есть. Задвижкой не закрываю. Все, что продувало, подсыхало. Здесь тоже открыто все. Чайник, котелок. Тут все тоже убрано. Дровишек вон сколько после нас всегда остается. Бывает больше, бывает чуть-чуть меньше, но с дровами проблемы нету. Ну, наверное, полностью открытым не оставлю. Где-то вот так. Вот так как-то. Щель так пусть будет, тоже пусть проветривается. Тулан отдыхает. Комарье там 2 штуки на носу у него. А, Тулан. Сегодня очень жарко на улице, вон комарье. Нос большой у него. Да. Территорию также все убрали, что возможно. Лучше некуда. Все чисто, порядок. Тут у нас костер потухая, затухая, там уже угли остались немножко. Баню на лето я так открытым оставляю. Пусть проветривается. Вот немножко дождь, ну никак немножко, всю ночь дождь был, и вон сколько воды тут. Я вот канаву в прошлом году вырыл тут. Может, это повлияло тоже на почву. Чуть-чуть начало оседать там. Это очень даже возможно. Вымывает, наверное, вот оттуда землю вымывает. Потому что здесь поглубже все было. А сейчас вот как будто глубина уменьшилась, и земля оттуда, наверное, как-то вот просочилась талой водой. Так что трогать, думаю, не стоит. Вон какая щель там. Я и не заметил до этого. Что-то происходит в этом углу, вот в южной стороне. Антенна сгнила уже, все гнилая, она держится еще. Провод медный. Ну, до осени, думаю, я сюда уже не заеду. Сюда приедем осенью. Может быть, в конце августа на рыбалку еще. Если в конце августа сюда я не заеду, значит заеду в начале октября. И на большую охоту тогда заеду. На боровую птицу. С 2 собаками. Где-то дней на 10 минимум. Хотя бы. Как получится. Вот так. А на сегодня я заканчиваю этот поход. Дальше поснимаем уже на речке возле избы. Тут уже, в принципе, снимать нечего. Спасибо, изба. Большое спасибо тебе, что обогрела нас. До следующего раза. Если кто приедет, пусть нормально там живут, отдыхают. С огнем осторожно сейчас надо вообще. Сейчас летом все подсохнет, высохнет. И думаю, я здесь, наверное. Вот я сейчас как бы дрова вот так сложил, и я наполовину, наверное, здесь я поленницу сделаю. Настоящую поленницу, чтобы у меня хранились тут дрова под навесом. Думаю, лучше, это самый лучший вариант. Тоже гниет бревно нижнее. Блин, вроде только что делал все это, а уже все гниет и гниет. Тулан, охранял меня всю ночь, сейчас отдыхаешь. Тепло. Все, ребят.
Встретимся в этой избе осенью. А на сегодня все. Пока, изба. До новых встреч. Встретимся осенью. Приедем к тебе. Вот такой поход у нас, ребят. Очередной получается. А сейчас пойдем к речке и дальше уже на реке буду снимать. Так, Тулан, подъем, пойдем, вон нам, пошли, да. Вода снова упала, и много упала, на пол лодки воды дождевой, опять 10 сантиметров. За наш поход примерно почти 20 сантиметров упала вода. Вот так. Ну, сейчас может чуть-чуть приостановиться. Очень много было дождя, целые полсутки, можно сказать. Тулан! Туланчик! Опасное место какое-то, вот перекат такой. И коряги тут, валежники.
Так и норовит, блин, куда-нибудь лодку скинуть. Думает бобра, это волна. Молодой бегает. Приостановился, ребят, я сейчас попью чаек. В принципе, потихоньку плывем. Пусть собака тоже погуляет. Ни одного бобра, между прочим, еще не видели. Что-то их не видать. Чай из термоса пью. Тулан, что носишься как бешеный? Туланчик, тушканчик. Против течения несет меня. Водоворот тут. Птицы активно поют. Значит, хорошая погода, в принципе. В дождливую погоду они замолкают. Тишина в тайге вообще, как будто никого нету. А как начнет проясняться, вот поют. За весь поход я видел одного рябчика. И еще слышал в одном месте второго. 2 рябчика только вот за весь поход. Маловато птицы боровой. Осиновый уголок такой вот. Возле моей избы осины практически вообще нету. Но очень мало. Вот здесь вот осина, вот можно там, скажем, свалить и солонец сделать тут для лосей. Но на занятия с солонцом мне вообще не стало интересным. Я 2 года, наверное, этим занимался. Вот даже видео показывал, что-то делал, показывал, как делать. Сам толком не умею и показывал. Но лоси, в принципе, подходили к дереву, где находится солонец. Но к самому солонцу нет, не подходили. Осторожные слишком. Вот. Ну и после этого я понял, что бесполезно занятие. Я сколько там, килограмм 30 соли, наверное, я привозил вот в тайгу. Этот обычный соль килограммовый там в пачках. И вот эти еще лизуны в кубиках, которые вот, настоящая соль. Но никто не подходил. Все, больше делать не стану я. Может, когда-то, если захочется сильно, может, еще сделаю, но, честно говорю, интерес у меня пропал к этим солонцам. Если, скажем, подходили, какая-то польза была и лосям, и мне для интереса там. Не просто так я занимаюсь этим, вот, скажем, солонцом. Но в России активно пользуются этим, занимаются. Вот так. Ну, у нас, видать, лоси совсем другие, осторожные. Половина пути, наверное, пройдена. Сейчас еще половину поедем и
на большую речку выйдем. А там уже газку. По течению это не против течения. Против течения, когда поднимаешься, думаешь, доехать бы, доплыть, моторка подведет или нет там тебя. Приходилось мне возвращаться на веслах, было дело осенью. Я поднимался, там у меня моторка даже ниже этого расстояния даже ломалась. Я веслом поднимался до избы. Поздно вечером я доехал, но, как сказать, добрался я. Тяжело, конечно, очень тяжело было. Против течения плыть с полной лодкой вещей. На осеннюю охоту я ехал. И у меня искра пропала на ветерке. Я доплыл, печку затопил, ничего не сварил, я лег и все, как убитый. Просто я так устал сильно, что не смог больше, ну, реально устал я. Подумаешь, блин, сколько километров я на веслах, на большой лодке. Смотрите, блин, течением носит. И спускался я 2 дня. Ну, я уже вот до избы доехал, только я переходил речку на веслах, чтобы по своим, скажем, лесным тропинкам там, ну, охотился вообще. И возвращался я 2 дня на веслах. 1 день, целый день я плыл до первой избы, потом я там переночевал, и с утра, ну, думал, что с утра уже по пути там уток настреляю. Я переночевал и дальше добирался до дому. Вот такие истории бывало. Но ветерок, конечно, крови у меня конкретно попил там, сколько раз ломалось. Всегда чумазый возвращался в избу. Сколько раз ремонтировался там. По мелкой воде едешь, там все время воду перестает брать. Крыльчатка там, помпа, что-то все-то, трубки там отходили от ударов мотора. Искра все время пропадала. 1000 раз разбираешь там. А потом вот купил вот эту фигню. 51 тысяча там стоила. Также ломается. Вот так. Не думайте, что иномарка не ломается. Ломается, ребят. Хорошо. Вот видите, ни одного комара нету еще пока. И просто отдыхаю душой и телом. Мне спешить некуда. Доедем. Сейчас я допью чай. Собака куда-то убежала, блин. Как ни странно, ни одного перехода. Лосиных нету в этом году. И этих нету. Медвежьих следов вообще нету. Ни одного перехода я не видел. Где-то недалеко от устья этой реки я на берегу так, в принципе, видел там зачесы этих лосиные, зачесы там скоблили дерево и кормились. И там, наверное, проходные какие-то вот прошли еще. Сейчас я позову собаку и дальше поедем. Вот такой поход, ребят. 2 дня мы были в вон он.
Я на этом берегу жду, а вон же он. Точно, я же слева я его оставлял. 2 раза самостоятельно переходил уже речку. Ну, заснять я его не видел. Я его оставлял за рекой, а он приходил. Надо как-то заснять, все это показать вам в реальности. И чтобы сомнения не было, что тулан переходит речку. Некоторым доказать, что тулан может и тулан может переходить речку. А то, блин, обсирают мою собаку. Щенячьего возраста там. Все время что-то, какие-то минусы находили зрители. Ну, 2 года он не переходил речку. Вот в этом году он начал. Как-нибудь поснимаю, но это уже будет, наверное, думаю, на осенней охоте. Вот. Да, чуть не забыл, хотел показать. Вот вчера я говорил, или сегодня, не помню уже, про фильтра, и что вот какой-то налет. Вон, видите? Белая фигня, как вата там. Не знаю, от чего это образуется. Вон. Вот тут. И вот эта фигня, вот эта белая, набивается в другой фильтр, у моторки где. И вообще топливо, карбюратор засоряет. Это от бензина что-то, вот какая-то фигня получается. Вон он. Ну, надеюсь, видно. Вон. У меня 2 фильтра, вот это жигулевский, и там еще 1 фильтр. И все равно карбюратор засоряется, не знаю почему. Где засор идет? Где пропускает? Не понимаю немножко я. Он бродит. Бродяга. Давай, Локса. Тула. Монса. Монасти, вон. Давай, садись. Лок. Тула. Коля, ладно. Давай, са. Са. Лок. Лок, где? Оставлю. Если будешь мешкать. Так. Задний ход. Вон. Все, поехали, ребят. Едем дальше. О, все зелено становится. Потеплеет, там все зацветет тут черемухи. А то, блин, листья какие-то черные были все. Сперва черемуха зацветет, потом рябина. Сейчас куртку. Так. Ну ладно, едем. Вот тут сколько еще деревьев, все это свалится. Прям возле реки.
Наш геморрой. Ну сейчас хоть по течению плыть. На нахуй. Так. Так что так. Не залезем снова. Mulle ei tule. Так. Так. Вот этот сучок нам мешает, блин. Конкретно. Так. Если придавит, хана будет. Что за хуйня такая держит тут?
давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Фух. Все. Блять, чуть лодку не пробили. Там, короче, штырь такой торчит. Ну, сейчас еще полметра вода упадет, придется пилить конкретно этот нижнее бревно. Ну, в принципе, там он без корней. Я не знаю, что держит. Это поправимо. Ладно. Это поправимо. Фигня. Туда. Сейчас я где-нибудь тебя возьму. Look! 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 Look, sir! Look, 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 look! Look at here! Энчече. Ай, блядь. Вот это тупик. Это тупик. На волну лает. Блин. Так. Вот я думаю, что мне делать. Поднимались, наверное, мы проскочили поверху, а вот сейчас вода упала. Там не пролезешь и тут не перепрыгнешь. Такие картины. Такие картины, что...
спилить. Так, если я спилю, снизу буду пилить, получается, что у нас? О, блядь. Получается, что это немножко упадет. В принципе, можно попробовать попилить. Если пилу прижмет, все, хана. Капец. Так. Вот так я остановлюсь. Жестко. Попробую снизу спилить, чтобы дерево сломалось и поменял аккумулятор. Немножко разрядился. Так. В принципе, достаточно. Мы сейчас там проедем. А здесь сейчас вода упадет. И это вообще провиснет. Здесь потом шинковать можно, спилить. Это уже другие рыбаки, охотники, кто будет подниматься, доделает. Сейчас, думаю, проскочим. Так все это делается, ребят. А остальное уже допилят. Нормально все станет. Изба, ребят.
Вот такое кино, ребят, получилось. Спасибо, кто досмотрел. А на сегодня все. Всем пока. Сейчас, Каям. Сейчас, Каям. Сейчас, Каям. Сейчас пошли. Подожди, ну Димон.